В 11.06 поступило сообщение на пункт связи части дпрч 32 о том, что горит локомотив. По прибытию на место пожара была проведена разведка, положена магистральная линия, подача стволов ГПС-600. Работало звено ГАДУ Также в курсе тушения было, прибыло до отделения 18-й ДПРЧ ТГТ Сложности были задержка отключения электроэнергии и задымление электроэнергии. Пострадавших не было.